32 года, это молодая людина, профессийную карьеру завершила. Что далее руны делают? Про них не чути, не видно. Вы, вы понимаете, где они? вот вы понимаете, вы понимаете вот я как раз за это и борюсь. Я как раз борюсь за то, чтобы моя команда, которую мы сегодня создали, вот, избавились от разного рода негативных людей, которые нам не просто помогали, а разрушали. Ведь мы по большому счету, мы же созидатели, мы не разрушители, мы ничего не разрушаем. Никому не приносим зла, всем приносим только добро. И огромная проблема стоит психологическая перед футболистом, когда он заканчивает свою карьеру. Потому что человек ничего больше не может делать. Это такая психологическая травма. И я со многими футболистами, которые играли в футбол, знаком. Всю свою сознательную жизнь люди начинают потом приспосабливаться. И самое унизительное для человека, когда ему хлопают, или там у нас 12 тысяч человек ходят на футбол, а в другие футбольные клубы посещают большее количество человек. Вот самое унизительное то, что он никому не нужен, о нем никто не помнит, и он абсолютно всем безразличен. Я Хочу построить профессиональный клуб. А профессиональный клуб я в слово в профессионал вкладываю то, что ребята будут обеспечены, и их выход на пенсию, он будет сопровождаться с выбором из сегодня существующих пока у меня предприятий, где я каждому дам обязательно каждого трудоустрою. Конечно, это не будут те деньги, которые они получали на футбольном поле. Но, тем не менее, сегодня... Да, сегодня получить нормальную, стабильную работу в предприятии, даже менеджера, высокооплачиваемого, не так просто. Мало иметь на сегодняшний день квалификационные знания. Нужно еще разбираться в процессах, понимать, как управлять этими процессами. Вот. Поэтому э, в дальнейшем наш профессиональный футбольный клуб э, будет иметь э, инфраструктуру и будет иметь э, свои предприятия собственные, которые ребята сегодня же заакционируют. Вот. И по сути либо мы благодаря нашему менеджменту разовьем э, экономическое состояние этих предприятий до такого, масштаба, что не нужно будет никому из них работать, они просто будут акционерами и как бы будут получать свои дивиденды, корректируя на собрании акционеров те или иные вопросы. Вот. Либо все-таки где-то мы потихонечку с шаг за шагом где-то будем что-то создавать, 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 создавать. Ну, могу сказать с полной уверенностью, не в прошлом сезоне, не в этом. Я ни от одного футболиста не отказался, ни одного футболиста мы не бросили. Вот. И на сегодняшний день я думаю, что мы как раз один из немногих тех футбольных клубов, которые выполняют всегда перед всеми взятые на себя обязательства. Мы четко знаем, что такое слово банкир.